Всех приветствую на нашем канале. Сегодня мы будем готовить очень оригинальное блюдо. Это мясные налистнички со скромной начиночкой. Для этого нам понадобится 400 грамм филишечки, одно яйцо, мука. Для начинки помидорчик, лучок и для кляра мука и яичко. Для этого нам нужно порезать небольшими кусочками филе и будем крутить потом на мясорубке. Сейчас мы будем перекручивать. Мясо мы уже перекрутили с одной луковичкой. Сейчас сюда добавим по вкусу соли перчика. Сейчас добавим туда муки. Полные две столовые ложки. И будем уже смотреть по факту. И пока стакан водички. Дальше мы перемешаем и будем смотреть, сколько нам еще муки добавить. Они не должны быть сильно густые. Они как, должны быть как на лестничке, как блинчики, когда вы готовите блинчики. Можно добавить еще муки. И еще водички. не должно быть сильно густым они должны быть мягенькие и сочные вот да вот такая консистенция должна оставаться в линчиках будете потом пробовать на соль на перчик какие у вас есть приправки можете фантазировать добавлять все что у вас есть в доме паприку и разные разные специи мясные какие вам будут на вкус да и еще я забыла добавить яичко это тоже очень обязательно И начинаем его взбалтывать. Сильно спешила, забыла но это блюдо наше конечно не использовать сейчас мы будем подготавливать для начиночки на наши мясные налистнички сейчас мы подготавливаем лучок для обжарочки Будем жарить до золотистого цвета. Будем резать полукольцами. Лучок такой вот трудно. Он ломается. Ну, ничего страшного. Такими большими полукольцами. Сейчас мы ложим на сковородочку лучок и будем зажаривать до золотистого цвета. А пока он будет зажариваться, мы будем резать помидорочку. Как я уже говорила, у нас лучок пока обжаривается до золотистого цвета. Нам надо будет половиночку помидора туда добавить и обжарить. Будем резать их кубиками. эту помидорку мы уже в конце отправим, когда у нас уже обжарится лучок. И немножко потонем. Как я уже говорила, у нас лучок пока обжаривается до золотистого цвета. Нам надо будет половиночку помидора туда добавить и обжарить. Будем резать их кубиками. эту помидорку мы уже в конце отправим, когда у нас уже обжарится лучок. И немножко потомим, одну минуточку. Половинку помидорчика мы уже порезали на кубики. Скоро буду отправлять на сковородочку вместе с лучком и потомим буквально пару минут. Вторую половиночку помидора мы оставили на украшение и будем еще добавлять наши на Сейчас мы немножечко чуть-чуть посолим Немного. Вон у нас на, на листнике будут маленькие. Чтобы не пересолить, чуть-чуть добавим соль. Маленькую щепоточку. и будем томить пару минут. Накроем крышкой, чтобы помидорочки стали мягкие. Пока у нас томится наша начиночка, я сейчас буду делать пляр. Ложу одну, вторую, Полные сверху три ложки кидаю одно яичко, сразу добавляю ну, половинку чайной ложки соли, чтобы не присолить, и куриной приправки. И пока добавим мы пол стакана водички. И будем смотреть также по консистенции. Кляр не должен быть жидким. Можно добавить еще. Нитки. Ну можно вот эту всю четыре с половиной ложечки можно сюда добавить и дольем водички. чтобы не было комочков. Нужно сначала сделать вот такую густую густую массу, чтобы не было потом комочков сливочкой мы хорошо делаем такую густую, густая сметана и постепенно будем добавлять водичку так, чтобы она не была сильно жидкой и будем также помешивать Букляр немножко стал мягче. Вот почти готово. Можно еще добавить водички, но не переборщить. Он не должен растекаться. И добавим еще немножко водички, чтобы на сковородке потом не растекался. Вот, вот такой вот должен быть кляр. Все видно, я думаю, такой густой, чуть-чуть стекает, но не сильно жидкий. смотрите, наша уже начиночка готова. Помидорчики не разлезлись, это очень хорошо. Сейчас будем ее выгружать и обслуживать. Много масла сюда мы не ложим, берем кисточкой и обмазываем сковородочку, чтобы наши блины не плавали. Но чтобы на сковородочке было масло. Сейчас мы будем выгружать блинчики. Ного мы не будем положить и будем по всей сковородочке аккуратненько выкладывать. Жарим не на большом огне. Чуть больше, чуть меньше вернее, среднего. Потом накроем крышечкой, чтобы они обжаривались. Один блинчик уже обжарился у нас. Сейчас будем выгружать его на тарелочку. Смотрите, у нас получилось 8 блинчиков. Смотрите, какого они размера. И сейчас мы будем их начинять начиночкой, которая у нас готова. Начинку можно придумать разную. Можете добавлять туда в эту начиночку и грибочки, плавленый сыр, твердый сыр, перчик болгарский. Можете это все обжаривать потом и начинять. Сегодня мы сделали скромную начинку, Потому что мы до этого просто этого всего переели. Мы решили сделать такую легенькую, скромную начинку. У нас получилось 8 блинчиков. Я уже два накрутила сегодня я решила сделать очень скромную начиночку, потому что мы уже много всего перепробовали и переели. В эту начинку вы можете добавить и перчик болгарский в обжарочку, и грибочки, кабачки, баклажаны. Все, что вам придет на ум, такую, в такую личинку вы можете и сыр добавлять плавленый, и твердый сырок. Смотрите на свое усмотрение. Масло уже нагрелась. много масла не наливайте. Берем блинчик. Обязательно, чтобы вот это было внизу. Ложим. И вот так обмакиваем в кляре хорошенечко вилочкой обмазываем. И выкладываем на сковородочку. Берем еще блинчик. Не огорчайтесь, если у вас он лопнул, он все равно в кляре у вас схватится. Если у вас блинчик до этого лопнул, возьмите лопаточкой, вытащите его и ложите на сковородочку. Накрываем крышкой и обжариваем. Все. Мы обжарили наши блинчики в кляре. Смотрите, какие они большие. Еще раз повторюсь, если у кого-то, когда заворачивали с начинкой, какой-то блинчик лопнул, кляр его полностью сделал целый. И нигде трещинок нет. Сейчас разрежем. Посмотрите какая прекрасная начинка, какие они сочные и очень аппетитные. Не забудьте подписаться на наш канал, ставить лайки, делайте комментарии. Всем приятного аппетита и готовьте. Пока-пока!